Разрешите вам напомнить о себе, о своей незамечательной судьбе. Я сейчас на верхней полочке лежу, в данном случае бездельничаю, жуть. Люди заняты исканием дорог, люди целятся ракетой в лунный рог, люди ищут настоящие слова. Ну, а я лежу и думаю о вас. От этой мысли право пользы никакой. Вот промчался скорый поезд над рекой. О реке бы мне подумать в самый раз. Ну, а я, дурак, все думаю о вас. Я-то думаю, что думаете вы, как вы были замечательно правы, рассказав мне поучительный рассказ, что не надо больше думать мне о вас, что любовь, несчастье быстренько сотрут, что единственное счастье — это труд. Я, ей-богу, понимал вас в этот час. Но представьте, я-то думал все о вас.